Привет всем с вами канал 5 и сегодня я вам расскажу про историю возникновения породы мопс. Поехали! Сейчас вы видите мопс в древности. Вот такие они были. Вообще мопс, то, что мы видим за, а сейчас, отличается от того, что, от того, что были в древности. Во-вторых... Они были больших размеров и предназначались только для охраны э, при, э, принца принцесс и были самыми лучшими друзьями императоров Китая. Родина этих няшных мопсов это Китай. Сейчас мы видим мопса вот такого вот. это складка на переносице. Вот она. Из-за нее проблемы с дыханием. Все эти складки и приплюснутая мордочка были выведены специально для того, чтобы сделать носа еще милее. Эта складка налегает на нос, из-за того в него удлиненные носовые проходы. Из-за того в него проблемы с дыханием. Еще эта приплюснутая морда делают еще больше проблем. Из этого рассказа понятно, что мопсы – это королевская порода. Мопс – вообще подушечная собака. Есть карманные, сторожевые, охотничьи, а есть подушечные. Подушечные – это мопсы пикинес. Еще интересный факт. Если у мопса на лобби складка складается в слово «принц», вот это иероглиф, вот такое вот, это слово принц, то этот мупс в Китае считается э, самый дорогостоящий миллионный. Один там король. Мупсы э, появились в нас 400 лет до нашей эры. Э, э, потом э, и в Евразии не могли в вот, Китай плохо видно вот этот вот это вот все вот это вот Китай. это вот, вот это, вот. это все вот Китай. Это столица. Родина Мопса. Вот таких вот няшек Мопса. Китай. Потом перед их умилением не могла устоять и вся Евразия. И Мопсы Распространились повсюду. Теперь их видит весь мир. Вот такой был интересный рассказ. Я думаю, что вы не знали о происхождении мопсов. няшных мопсов. А, еще пару слов про рассказ. Рассказ у них бывает. Белый, бежевый, поп попылисто-серый и бывают черные раскраски. Спасибо за просмотр. До новых встреч! Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, заходите в группы, в группы ВКонтакте, чтобы узнать много жжества нового группы. Как доглядаты за мопсами. Pet Channel и уход за собаками. Всем пока-пока!